победителя из нашего... Ух ты, блин. Слышишь, а нормально, глянь, 240 кусков. Ха-ха. Слушай, а хорошо. Вот так вот. Слышишь, давай попробуем с 240 тысяч сделать еще 5 ударов по 10 тысяч. Вдруг сейчас еще лучше комбинация будет. Попробуем. Забираем эти 240 тысяч. Ставку 10 тысяч в удар поднимаем. 5 ударов. Считай бесплатно. 30-ка сверху. Раз. Продолжаем. 2. 3 десятка. 4 по десятке. И 5-й. Да, еще последний. Ну, слушай, вишенок 40 тысяч.